Вас, друзі, на щорічному літературно-музичному фестивалі Зірка Різдва я почула вірш пам'яті батька, який зі сцени читав запорізький поет Анатолій Тарасовський. Тільки один вірш, але саме він став приводом для того, щоб зустрітися тут з Анатолієм, у нас в студії, для того, щоб прочитати цей вірш ще раз. Вітаю вас, пане Анатолію. Ви вперше берете участь у нашій програмі. Давайте знайомитись. Будь ласка, кілька слів про себе розкажіть глядачам. Жизній путь обічний. школа, институт, армия. Работал в НИИ, научным сотрудником производства. Писать стихи начал в армии. Служил в Беларуси в ракетных войсках. И там обстановка позволяла, когда уходишь на неделю на точку. И там вы на лижечный настрой. Там натрий. появляется настроение. Есть свободное время, можно думать о близких, о друзьях о природе. Ну, после армии я познакомился с литературным объединением в Запорожье. Это было 70 конец 70-х годов, давно. Потом одно время я отошел от занятий, так писал для себя, работал на заводе, на заводе был редактором газеты, писал стен газеты, стихи, в малотиражку заводскую. Потом еще закончил институт, факультет журналистики для себя и печатался в газетах запорожских. И потом попал на литературное обвинение «Поиск». Владимир Солодовников. Да. Еще Фами Парич. фамилия известная. Да. Вот, и я с ним, оказывается, был давно знаком, еще когда в 70-х годах занимался. Вот. И он меня опять как бы вернул в эту стезю, в это общество. И Тут у меня опять пошла, так сказать, вторая волна. Ну, пишу на разные темы о том, что волнует, о том, что окружает, о родных и близких. Ну, тема, конечно, женская, тоже довольно хорошо представлена. Всевозможные миниатюры сатирические. Ну, короче, тем много. А писать и вашку Я бы не сказал. Иногда приходится трудно рифмы подбирать, вот, вот эти моменты, именно технического плана. А если есть, если есть тема, то, в принципе, можно любую тему описать стихами. Отцу я своему никогда не посвящал стихотворений. И в юбилейном для него году хотел исправиться, ну, не успел. Так Вы можете это? сегодня его почитать? Да, конечно. Как летчик до посадочных огней как ты не дотянул до юбилея. И не дано узнать, чем изболелась душа твоя за эти сорок дней. Быть может тем, что с нами за столом теперь тебе сидеть не доведется, и про варях, который не сдается, мы, как бывало прежде, не споем. Не вспомним про Бродягу и Байкал, про Колыму, чудесную планету. Не понаслышке ты узнал об этом, ты на себе все это испытал. Хоть в детстве, как рассказывал ты сам, мальчишкой рос обычным и не более. И даже как-то на концерте в школе тебя в артисты кто-то записал. А что потом? И чья была вина, что не было в 16 подростку, что юность отыграла на подмозгах театра под названием ⁇ Война ⁇ Ты снова не напомнишь нам о ней. Не растревожишь память этой болью, как заменил германскую неволю ни милостью колымских лагерей, Как на душе тяжелую печать Тебе пришлось носить все эти годы, как в двадцать лет клеймо, и враг народа мог каждый гад в лицо тебе кричать, что память эта чаще и больнее тебя с годами начала тревожить, вдуматься, да ты же был моложе, чем дети здесь сидящих сыновей. Об этом все мы слышали не раз. Как иногда все это раздражало. Но ты поверь, никто не возражал бы, чтобы те слова ты повторил сейчас. А то, что не сломался, устоял, чего достиг, добился в этой жизни, мы вспомним здесь, напоминанные трезни где голос твой сегодня не звучал. Дякую Итак, вам. Спасибо. Один из главных мотивов вашей творчества – это ответственность перед современниками. Какую роль играет сегодня в новітньому контексте поэтичное слово, на вашу думку? Показать себя в обществе, что ты из себя представляешь и какое твое понимание окружающих, окружающих действительности. Поэтому у меня очень часто приходилось э, реагировать на то, что происходит вокруг. Вот. И я считаю, что с, не, слово не только поэта. Каждый человек, каждый гражданин должен понимать, принимать ответственность, свою ответственность за то, что происходит вокруг. Поэтому можешь ты не быть, но гражданином Совершенно быть Совершенно верно, да, эти слова, они, их можно поставить, <coughs> так сказать, э, лозунгом, и это будет э, действительно лозунг на все времена. На все времена. <coughs> я уважаю вас фабульным, сюжетным поэтом. А что для вас означает музыка поэтичного слова? Художний образ, может быть? Прочту стихотворение, а вы представьте. А себе. я маю почути музыку слова, так? Да, да вы замечали, как горит свеча. Огнем играя, словно на подмозгах, неспешно ставит белую печать с лизинками расплавленного воска. И комната совсем уже не та, хотя уютно и знакома с детства, и пятясь отступает темнота, предполагая чудо или действо. И не огонь, а пламя куража на белых стенах, не на белой сцене, увидишь, как шатаясь и дрожа в безумии выплясывают тени. И как тысячелетия назад огонь такой веселый, и беспешный, все так же привораживает взгляд. Так и смотрел бы долго, бесконечно. Но год вот в просторы вечности маня, внезапно пламя, словно по заклятию, вдруг взорвется вспышка яркого огня, и все, и темнота сомкнет объятия. Когда устав оканчиваешь путь, как та свеча в надежде след оставить, такой бы яркой вспышкой полыхнуть, чтоб помнили, когда тебя не станет. Вы видели, как догорают свечи. Вот такая картинка. Дякую. Я якраз хотіла сказати про те, що ще один головний, один з головних мотивів вашої творчості це швидкоплинність часу, швидкоплинність життя. Дійсно. І тут у вас є і сум, і вдячність долі. Я помітила, що тут Есть два таке. таких настрої. Що ви вважаєте своїм головним багатством у житті, головним досягненням, якщо можна сьогодні вже про це говорити? Ну, всегда хочеться після себе. след. В общем, все мы на земле появляемся с какой-то миссией, да? Воспитанные на мифах и легендах. Порой святое норовим под нож, чтобы навести порядок в наших генах и вытравить предательство и ложь. Не состоял и не был, не замешан. И жизнь прожил, и жизнью не замечу. Вот я такого не хочу для себя. Важно для человека не быть байдужим. Байдужим и не быть предателем, да. Давайте сделаем вот. музычную паузу и посмотрим фрагмент фестиваля «Зирка Риз-2», а потом продолжим беседу и не нужно так хвилюватися. замираю, <звы> не Редактор у вашій поезії жіноча. Прекрасної незнайомки я тут не знайшла. Але є більш конкретний образ. образ. Напевно, це дружина, можливо, мати. А, який жіночий образ для вас завжди хвилюючий? Ну, завжди найголовніше в житті, я вважаю, це мама. Як я прочитав таку фразу. Син, що тобі подарити на день народження? Мама, ти мені вже подарила. Ти мені подарила життя. Вот это, мне кажется, главное. Поэтому мы всегда будем долго перед своими родителями. Вот. Материнским рукам, перенающим нежного младенца. То спокойно скрещенным, а то теребящим платок. К роднику доброты преподаем щекотью и сердцем. И сушеным губам так живителен влагий платок. Материнские песни, случавшие у колыбели. Их несложный напев из простых и бесхитростных слов нас уносит порой от обычных забот и метелей в край безоблачных принос и фантазий и радужных снов. То святой и с младенцем с иконой глядят ваши лица, то земнее земных с паутинками ранних морщин. Запоздалой любви не успели мы вам объясниться, как всегда недосух от рождения до поздних седин и уходят от нас, преклонить не успевших колени. Удаляясь, с годами исчезнут они вдалеке. Только кажется мне неразрывную связь поколений, если детская ладошка в твоей так уютной руке. Дякую, мне очень нравится. Еще вот. несколько вещей из вашей звирочки. Дайте мне, пожалуйста, я покажу глядачам. Присвечены друзьям, коллегам из литературного цеха, которых уже нет с нами. Это Влад Клюн да, действительно, да. Мне часто она приходится писать по поводу трагических событий. Да? И вот несколько лет назад у нас прошла целая полоса потерь близких друзей поэтов. Влад Клюн, да? Сказать. Вы были особисто с ним знакомы? Да, да, действительно. Я с ним был знаком. И мы с ним встречались и на заседания, заседаниях поиска. И так, я знаю, я был в нем в институте, как-то приходил, мы общались, потом он работал в книжном магазине, и там я с ним общался. Очень талантливый молодой парень. И вот 29 лет был, когда он умер. Сказать талантлив, молод и красив, Ничего не удивитель этим никого. предчувствовал, поэтому спешил. За жизнь цеплялся из последних сил, да только вечность выбрала его. И оправдания вовсе не нужны. Ушел, не взяв с собой ничего, но голос и стихи его слышны в печальном звоне лопнувшей струны. Да только вечность выбрала его. И говорим в неполных тридцать был хотя понять не можем, одного не предал, не скупился, не скопил, не продавался и не долюбил. За что-то вечность выбрала его. Вот такой был. И, совсем инша постать Владимир Солодов. Да, да, да. И буквально, понимаете, когда я с Владимиром Григорьевичем встречался после похорон, он мне сказал такую фразу, что это у нас череда черная полоса пошла. Потому что в день смерти, в день похорон Влада Клена, его девушка ехала домой, на машине попала в аварию, разбилась, тоже смерть была. И он говорит, что это полоса черная, когда она закончится. И буквально через несколько дней я узнаю, что Владимир Григорьевич умер. И у меня тут же родились слова, такие стихи. Еще душа не отболела Владом, Еще глаза туманятся слезой, а ваши души снова где-то рядом соединились роковой стезей и стали заключительным аккордом последними прощаю и прости и кровью и заборванной аорты на полусловии захлебнулся стих давайте Были события... еще на один музычный фрагмент Прорвут. из фестиваля Зирка Рездва где луна достает до небес, И небо намокло по краю. На склоне растет абрикосовый лес, ele Абрикосовий вкус. Абрикосовий вкус Абрікосовий На скус. Науку. Ваші колеги розповідали мені, що у вас є прекрасний чудовий гумористичний цикл. Это предмет вашей гордости? Вы знаете, да, я можно гордиться. Я даже готовлю сейчас подборочку такую, что можно было отдельной книжкой сдать именно свои небольшие четверостища. Вот, да. темы очень разные. Конечно же, тема женщин, тему женщин я не обошел стороной. Вот. Ну, я сейчас даже кое-что прочту, словно книга «Душа их раскрыта». Но, пожалуй, совсем не секрет – у каждой женщине тайна сокрыта. И у каждой в шкафу свой скелет. Можно спорить, конечно, о том, только жизнь подтверждает примету. Больше норковых шуб и мантон, меньше места в шкафу для скелета. Ха. Согласны со мной? Так. Треба тише даровать нам шубы. Да то, что тогда не будет проблем с скелетами. Неужели вы пишете только про жінок гумористичные вещи? Нет, не только <laughs> про женщин. Над человеками смеетесь? Ну, над ну, конечно. <laughs> <laughs> Вдруг очутившись на лесной опушке, жизнь определяем по годам и датам. Но пессимист считает кукушки, а оптимисты обратятся к дятлам. Почему? А дятел стучит дольше. Безкінечно. Конечно, конечно, жизнь она <laughs> длинная, да. А СБВ, вы каким уважаете? оптимистом или пассимистом? Э -э, Вообще-то я считаю себя оптимистом, потому что я всегда считаю, что впереди у нас что-то есть. <laughs> вот. Для молодежи у меня есть такое напутствие. И оно и не только для молодежи, а для каждого, в принципе, подходит. Чем дальше от детства, тем время сильней пружину сжимает упруга. Как раньше года, так теперь юбилеи летят, догоняя друг друга. А мы с ним все так же легко и беспечно, что зерна весной бросаем, транжирим, как будто его у нас вечность. По осени ждем урожая. Реальность не в блеске сверкающих слитков. В сплошной светливости будем. На все нам одна лишь дается попытка. Повторной уж точно не будет. И место под солнцем никто не уступит. И мы привыкаем к потерям, что завтрашний день никогда не наступит. Мы тоже упрямо не верим. Не верим, покуда от мысли внезапной очнуться не будет угодно. Что ты засыпаешь в надежде на завтра, а утром ты снова сегодня. Уйдем никуда как пришли ниоткуда, а жизнь между ними границей. Но именно здесь воплощается чудо, когда вам судилось родиться. А если родились упорно и стойко дерзайте, творите, любите. Есть просто сейчас и сегодня. И только. Сейчас и сегодня живите. Поэтому хорошо э, думать о будущем, но жить сегодняшним днем этому принцип такой. Так, я согласна с вами, поделяю вашу думку. Я... А у меня последнее вопросение, завершается наша программа. Да. Шукай преимущества в любом часе во всьому сказал Станиславский. Какие преимущества для вас не сегодня? Любой кризис, сейчас кризис в стране, да? Он еще вот есть, есть китайский иероглиф, который обозначает слово кризис. Он имеет два значения: кризис и новые возможности. Поэтому в любом Кризис, в любой кризисной ситуации нужно рассматривать возможности. Они касаются всего бизнеса, там, творчества, работы, карьерного роста. Всегда это надо использовать. Потому что именно в этот момент какие-то силы мобилизуются и тебе выпадает шанс. Надо просто его успеть заметить и не упустить. Вот это я считаю, что для всех оно подходит, эта тема, и я тоже стараюсь эти моменты не упустить. От. Тобто вміння бачити у всьому гарну перспективу. Я взагалі-то, патріот страны своєї, я хоча сам русский, але вважаю себе патріотом України. І от у мене є цілотворення, що називається рідна мова. Будь ласка, насамкінець. Зрештою, коли розмова з війська, я відвертим буду за любки. Визнаю, близька мені російська, бо навчався у шкільні раки. Де б не їздив, по яких країнах поряд, або в дальній долині рідна мова, рідна Україна піснею відлуніє мені, молодійна, ніжна і прозора, як почує, серце защумить, і такі далекі рідні зорі, ніби стануть ближчими на мить. І арабську вивчу, і китайську. Навіть ту, якої вже нема. Зневажаю тільки мову рабську, тому що в рабів вона нема. Ну що ж, дякую вам дуже. Бажаю, щоб вам завжди вистачало слів. Спасибо. І сподіваюся на наступні зустрічі. Дуже Ми... приємно було з вами познайомитися. Дякую вам дуже на все добре. 对起。<laughs> O